Проверьте, чтобы у вас ничего не застряло и посторонний звук не из-за скопившегося мусора. Если после того, как вы очистили от посторонних предметов щетку, а звук все равно остался, то, скорее всего, вы эту щетку заменили на неоригинальную. И ее расстояние здесь и здесь несколько меньше, от чего в процессе вращения происходит посторонний звук. Вот. Чтобы это устранить, достаточно из обычной пластиковой карты вырезать вот такой вот квадратик и вот в это квадратное отверстие засунуть, компенсировав тем самым это расстояние. И тогда ваш пылесос снова станет работать тихо, потому что щетка уже не будет никуда перемещаться по лотку. Спасибо.